Вітаємо студію «Вечір», на гість нашої студії сьогодні. Олена Шевченко, міжнародний експерт психології особистісного розвитку, фінансист та практичний психолог. Вітаємо вас. В нашій студії. Вітаю вас, Олено. Ви є автором міжнародного проекту Жіноча школа бізнесу. Розкажіть, будь ласка, детальніше про сам проект, його завдання, цілі ну і основну цільову аудиторію. Для початку я б хотіла сказати, що мене будуть дивитися мільйони жінок. а всего мира, и тому я хочу прийти на российском языке. Да Случайно. Даже, спасибо. Женская школа бизнеса ⁇ это проект, который действует уже, наверное, года 4-5 в Украине. Раньше он не был как отдельный проект, и я проводила только тренинги по созданию женского бизнеса. Все это произошло спонтанно, меня попросили поучаствовать в одном фестивале, и вот как-то с этого мастер-класса, с этого тренинга все началось. И я поняла, что вот мое первое образование просто настолько отзывается в профессии психолог, да, что, конечно же, больше интересна интересна психология бизнеса, а, так как большая часть а посетители, это все-таки все женщины, посетители тренингов, мероприятий, то была выбрана именно женская тематика, тем более, что она близка. Я знаю, как женщине, для женщины донести информацию. И сейчас, вот э, в прошлом году мы считали, что это было 12 стран мира. Это вебинары, это тренинги по скайпу, консультации по скайпу, общеобразовательная программа в Украине, в различных городах, пока только в крупных городах, но надеюсь, что... В общем-то будут развиваться и дальше. Вот так. Есть несколько представительств на сегодняшний день в Украине и и эксперты, которые вещают по по, по разным тематикам женского бизнеса. Вот так. Ви визнані одним із кращих жіночих тренерів України, зокрема в секторі бізнес-леді. Також ви вважаєтесь одним із найкращих практикуючих психологів на теренах нашої країни. Яким взагалі був ваш шлях до цього і до психології? Тому що знаю, по перше першої світі був фінансист, от друга світа психолог. Яким був шлях? І чому от саме такий розрив? Вчора ми празднували День банкіра. был у нас профессиональный праздник. Банковская сфере отдала 7 лет, но, к большому своему сожалению, выгорела как женщина. И это привело к разладу в семейной жизни, потому что невозможно оставаться женщиной и работать 18 часов в сутки. И невозможно строить карьеру, как, как я это вижу, да, для того, чтобы воспитывать детей и иметь хорошую семью. То есть нужно выбирать все-таки, потому что это очень много ресурсов забирает. Поэтому было принято решение уволиться из банковской сферы, да, и я продолжила обучение уже психологии. И, в общем-то, как-то это само происходило. Знаете, вот все, что не запланировано, все интересно, все спонтанно. Этому, кстати, и уделяю большую часть информации вот в женском да, бизнесе, потому что, когда женщина планирует, она перестает быть женщиной-вдохновительницей. Для нее важно проснуться утром и подумать, ой, что я хочу сегодня такого классного для мира сделать. И, в общем-то, спонтанно действовать. Вот в этом спонтанности есть удовольствие, есть легкость. Вот. И, естественно, когда я не строила планы, вот я делаю все. В общем-то, планы есть стратегические, планы есть на год, на полгода. Но при этом важно оставлять много спонтанности. Поэтому я не знаю, насчет э, эксперта э, в номинации фестиваля анима, да, э, вот э, буквально давно было награждение по поводу психолога. Э, Ходят слухи, но официально не награждена. Я думаю, что Мне, Да, не буду говорить о том, что ну то есть это просто отзывы клиентов и признание за это очень благодарна, за то, что дают обратную связь и дают возможность тем самым развиваться. Багатьох сучасних жінок сьогодні надзвичайно хвилює питання гармонійного поєднання, як, -то, скажімо, роботи, кар'єри, родини, а при цьому, там, скажімо, якихось власних захоплень. А як все-таки поєднувати для того, щоб нічого і нікого не обділити власною увагою власним часом, але при цьому, як то кажуть, бути успішним у всіх трьох напрямках. Що ви порадите? Женщина, она когда создает бизнес, если она создает его по-женски, она это делает исходя из внутреннего желания я хочу. Не я должна или где я больше денег заработаю, а когда я хочу. Я делаю акцент на том, что, конечно же, важно, чтобы женщина вот брала свои таланты, свои знания и оформляла их в бизнес-идею. Вот это моя миссия, да, раскрывать таланты еще больше и их реализовывать в жизнь. Вот вчера, например, у меня была клиентка, с которой мы создали вот такой вот маленький бизнес. Она печет вкуснейшее полезное печенье и делает домашний бездрожжевой хлеб. И я понимаю, что это прекрасно, этого не хватает у нас, потому что ГМО, добавки всевозможные да, есть. Вот. Но я знаю, что если она будет помогать своим подружкам вести тот же здоровый образ жизни и кормить своих деток вкусностями, вот это и есть в моем понимании маленький женский бизнес, и как только она уже там пройдет неделя-две, она уже может регистрироваться как частный предприниматель, да, и уже увидит, что, какие цены нужно ставить, где ей можно офис снять, и, соответственно, сможет уже быть полезно не только маленькому кругу людей, да, и обществу. Поэтому вот как совмещать, это не выгорать как, как личность в бизнесе, то есть заниматься только тем, что приносит действительно удовольствие, потому что это прежде всего. И если мы говорим мужчине, да, то ему важно каждый день просыпаться, достигать, завоевывать, стремиться, преодолевать, то женщина, если она начинает действовать таким мужским сценарием, то она выгорает как женщина. И кто же тогда будет вдохновлять мужчину? И, соответственно, детки тоже счастливы от того, что мама довольна, да, папа доволен, и в семье есть гармония. Вот мне кажется, что это главное отличие, как совмещать. І, звісно ж, піднімають пріоритети. Ну, вот ви вже почали про створення власного жіночого бізнесу. А ви могли дати якісь можливо певні поради, якісь певні кроки, настанови для жінок, які е, бажають розвивати свою власну справу? Ви знаєте, я очень люблю свої дев'ять шаков. И соблюдаю такую вот интригу на, на мастер-классах по, по женскому бизнесу. Даю обычно 8 шагов, и когда они, а 9, 9 же где? Вот. И 9 шаг, оказывается, это шаг действовать самый простой, но это то, с чего нужно начинать, и то, э, что нужно делать постоянно, да, то есть не просто думать, не просто мечтать. И вот э, то, как я это вижу, для женщины важно первое, да, первый шаг — это наполниться этим желанием. У мужчины нужно решиться, у мужчины нужно э, Потому что надо, там да, допустим, обеспечивать семью, семью или нужны нужны деньги там для личной жизни, то женщине можно наполниться, это первый шаг, настолько созреть для вот этой идеи, чтобы потом прям захотелось, вот как бабочка, да, захотелось разорвать этот кокон изнутри, не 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 насилуя себя морально. Затем, конечно же, если есть какие-то страхи и сомнения, то я предлагаю все-таки работать с психологом, да, либо самостоятельно, разобраться просто, а что меня пугает здесь, а почему я боюсь вот этого, почему я не верю в свой проект. И только тогда уже переходить к действиям. И я знаю точно, наверняка это вижу ежедневно. Как только женщина принимает решение из чувства, из состояния вот этого «хочу», и у нее нет страха, у нее все получается, вот все гладко идет, красиво, вот как-то очень а, плавно Плавно и естественно с удовольствием и тогда это считывают другие женщины нельзя же отрицать что женщины а, они более чувствительны да и они интуитивно друг друга чувствуют и если я буду это делать без удовольствия то ко мне не придут клиенты и вот показать клиенты количество клиентов это показатель того что вы испытываете удовольствие в своем деле Вона ви насправді до Черкас приїхала з Донецька. Розуміло, що в місті мільйоннику одному з ділових центрів країни а, сфера вашої діяльності набагато більш розвинена, ніж, скажімо, в Черкасах? Да? Все-таки маленьке, більш-менше місто, так? А, та сфера, в якій ви працюєте, зокрема, тренінг і психологія, вона в Черкасах лише набирає обертів. Наскільки було легко адаптуватися тут саме в своїй справі, можна знайти клієнтів серед Черкащанок? Ви знаєте. У меня не было другого выбора, да, как приехать и начать действовать. Потому что негде жить, не за что жить. В общем-то, точка такая вот невозврата. Да. Перед тем, как приехать в Черкассы, я жила в трех городах. То есть, вот за этот год я уже меняю шестой город: шестой город и вторую страну. И по каким-то определенным обстоятельствам да, я приехала сюда к друзьям и благодарна им за то, что вот первое время я жила в таком комфорте, который мне позволил быстрее реализоваться. И могу сказать, что нет образовательных программ в Черкасах как бизнеса, вернее, очень мало для женщин, для бизнес-женщин нет. Поэтому я решила приехать со своим самоваром создала женский бизнес завтраки которые вот у нас действуют с октября месяца мы каждую неделю встречаемся в одном из заведений в центре города, обсуждаем бизнес-идеи, обсуждаем женские штучки, как развивать бизнес в социальных сетях. Я задаю, задаю тему, или кто-то из участниц задает, мы обсуждаем благотворительность, социальные проекты, то есть вот все, что женщины для женщин. Получается очень интересный формат, и параллельно с этим мы уже проходим обучение. То есть у нас есть вот такие вот завтраки, да, и, соответственно, уже платные программы. И я вижу, что те, кто хотят, они приходят, но немногие они в маленьком городе, но сравнительно маленьком, да, потому что я и работаю в Киеве, работаю во Львове, и в Днепропетровске, и в Донецке работала да, долгое время. Я вижу, как отличается уровень развития и постановки бизнеса. Так вот, я вижу, что в Черкасах есть очень много желающих, но из-за того, что большая часть людей все-таки работает больше на не на качество услуг, а на количество денег, вот, то, к сожалению, те, те люди, те, то небольшое количество женщин, да, которые создают бизнес, они ломают систему в какой-то степени. Им очень сложно, но при этом я считаю, что они в, дол в, дол в долгосрочной перспективе они выиграют. Потому что я говорю очень много об экологичности бизнеса что здесь нельзя забирать клиентов. Город маленький, работает по рекомендациям. И поэтому буквально сегодня ты что-то сделал не так, а завтра уже в другой части города тебе будут говорить не, не, не в лучшем свете. Поэтому, конечно же, культура возрождается, именно качество бизнеса, сервиса бизнеса, но тем не менее все-таки обусловлено тем, что уровень интеллектуального развития намного ниже, чем в больших городах. К большому сожалению имеем то, что имеем. Но тем не менее радует то, что очень много людей, которые хотят развиваться. И вот получилось так, что если в Донецке я обучала и я обучалась, потому что к нам приезжали международные эксперты по различным направлениям, и мне не нужно было уезжать ни в какой другой город для того, чтобы самой подпитаться информационно, то здесь получается, что я еду в разные города, а там прохожу обучение, приезжаю в Черкасы и здесь только отдаю. Вот, то есть э, уровня моих специалистов, кто бы меня мог чему-то интересному обучить, я пока еще не нашла, к сожалению, к своему. Может быть, и к счастью. То есть получается, что здесь вот у меня не получилось пока еще этого э, оборота информации, но тем не менее удалось много внести и рада тому. Вы взагали, э, какие ваши вражные виды Черкас, Вы жили в богатых местах страны, поэтому вам, в принципе, есть чем поревнивать. Какие вот склалося у вас враження, mm -hmm. эмоции, которые вызывают черкасы? Вы знаете, вот у каждого города есть свое описание для меня. Я собираю в каждом городе свою музыку, и когда приезжаю, вижу какой-то или рояль, или фортепиано, я начинаю играть экспромтом. Вот могу сказать, что в Черкасах больше всего красивых мелодий для меня. Очень красивый есть в одном ресторанчике белый рояль, на котором играла, он меня покорил с первого взгляда. И в комиссионном магазине есть пианино 1800 по-моему 47 -го года и когда я на нем играла вот это как раз то что меня ассоциирует с черкасами да то, то в чем эм чем я запомню Черкас да, в своей памяти своими пальчиками, своим, э, своими ушками? Э, особенный город, город семейный больше, город с семейными ценностями, город с очень высокой духовной культурой, потому что такого количества различных религий и э, формирований религиозных я нигде не встречала, ни в одном большом или маленьком городе. Город с красивой архитектурой, э, с добрейшими людьми. Э, в общем-то у меня очень хорошее впечатление, поэтому здесь здесь жить комфортно и здесь никуда не, ну, никуда не спешишь, вот как-то медленно, как-то наслаждаясь. вот это есть. И есть самое главное, что конечно же это природа, это аисты, которых я в огромном количестве увидела вот буквально осенью в гнездах, прям когда мы выезжали из Черкас, ехали в лес отдыхать и увидела такое количество аистов, нигде не видела. Хотела за ними ехать в Белоруссию, а оказалось, что такая красота есть у нас в Украине, и это радует. Ну и нас, так, пожалуйста, подскажите нашим черкасским женкам, как они могут приеднаться до ваших тренингов, до ваших программ и приеднаться до вашего такого руху. Очень просто. Я есть в социальных сетях, не буду да, озвучивать, чтобы не была реклама. Елена Шевченко, постоянно, каждый день пишу интересности, пишу блог, пишу рекомендации, какие-то флешмобы у меня есть для женщин, различные отчеты пишу и что-то из тренингов. Поэтому, пожалуйста, присоединяйтесь, буду очень рада если найду больше еще единомышленников, потому что мне кажется, что если мы будем создавать вокруг себя развивающихся людей, да, то тогда и мы сами будем хотеть расти. расти. Ну вот так. так. благодарим University что что стали стали гостем нашей студии сегодня. Нашим of the что сегодня мы University с the Шевченко, международным экспертом в психологии of the University развития. the University